Приведешь другую на мою кровать, выгоню. Подумала Таня и тут же проснулась. В палате было темно. Душную болезненную тишину нарушало лишь сопение и похрапывание соседок. Господи, она провела рукой по лбу. С чего я вообще так подумала? Ну да, в последнее время у них с Валерием были проблемы, и казалось даже, что и до развода может дойти, но такое, нет. Не дурак же он в конце концов, кого-то в дом вести, там же 3 малышей. Таня заворочилась на больничной кровати, пытаясь устроиться поудобнее. Сон не шел. Сюда она попала 10 дней назад. Точнее, ее привезли на скорой, на носилках. Помнилось мало, только забавные температурные глюки да раздражающие голоса. Еще она просилась домой. Все повторяла, что у нее 3 погодок, и старшей всего 3 годика. Пожилой врач успокаивал, убеждал, какой может быть уход за детьми в таком состоянии. У тебя же пневмония, температура шкалит. Ну будь умницей, подлечишься и пойдешь к детям. Надо полежать в больнице, милая, надо. На поправку она шла быстро. Уже завтра ее обещали выписать, взяв честное слово, что дома она продолжит принимать все необходимые лекарства. Дети, младшей, Сонечке, было 5 месяцев, и Таня почему-то больше всего боялась, что дочь ее забудет. Глупости. Строго сказала она себе, и вообще, чем думать всякую ерунду, лучше спи. Завтра с утра Зина приедет, поеду домой. Подругу Таня попросила заблаговременно. Забрать ее из больницы было совершенно некому. Валерий же не бросит детей дома одних, чтобы привезти ей одежду. Нина без проблем согласилась. А Витя уже сказала, что выписываешься. Нет, неохотно призналась Таня, позвоню, как договорю с тобой. О, Зину, судя по интонации, осенило. Давай тогда сделаем сюрприз. За одежду не беспокойся, я что-нибудь из своего тебе привезу. Давай. Тане не хотелось признаваться, что разговаривать с мужем ей не очень-то и хотелось. Перед самым рождением Сонечки она узнала, что Витя изменяет ей с какой-то малолеткой. Муж клялся и божился, что все это ничего не значит. Тогда Таня, сжав волю в кулак, решила, что главная для нее задача сейчас – благополучно родить ребенка. Все семейные терки могут и подождать. А родив, решила дать отношениям второй шанс. В конце концов, думала она, в чем-то я виновата, полностью ушла в детей. Она все еще любила его и знала об этом. И детям ведь нужен отец. Витя, вроде бы обрадовавшись решению жены, успокоился. Но только Таня не раз замечала, как резко он сворачивает окно скайпа, стоит ей войти в комнату. Видела она и то, каким холодным и отчужденным стал ее муж. Это Витя-то. Всегда такой ласковый и заботливый. И хотя она обещала себе, что будет внимательнее к мужу, ей все труднее было подойти к нему и обнять. Выбраться из больницы – само по себе счастье, а если еще и на улице начало пригревать весеннее солнышко. Таня остановилась на крыльце, с наслаждением вдохнула свежий воздух. Конечно, дыхание еще восстановилось не полностью, но этот свежий ветерок после больничной духоты. Зина коротко просигналила ей из машины. «Приеду домой и сразу в ванную». Весело пообещала Таня, пристегиваясь, я вся провоняла лекарствами. «Ерунда», — улыбнулась подруга, — «сейчас отмоешься, снова будешь духами пахнуть. Главное, вылечили тебя». «Это да. Зин, спасибо тебе, что заезжала к моим. И что меня забрала». «Да брось ты, глупости какие. Лучше скажи, что надумала насчет мужа?» «Ты о разводе говорила». «Не знаю», — вздохнула Таня. «Честно, не знаю, и сил нет что-то решать. Пусть пока все идет, как идет». «Тоже верно», — согласилась Зина, заруливая в знакомый двор. «Да?» — раздался голос Вити из домофона. Зина подмигнула подруге и прижала палец к губам. «Это Зина. Я тебя не пущу». Таня изумленно уставилась на подругу. «Что случилось?» — одними губами спросила она. Зина отмахнулась. Таня просила ей книгу привезти какую-нибудь. «Понятно», – недовольно ответил Витя. «Сейчас вынесу». Он спустился через минуту. Тяжелая дверь подъезда со скрипом открылась,
И Витя замер, узрев рядом с Зиной жену. «Привет», – произнес он без всякого выражения. «Что ты здесь делаешь?» «Меня выписали», – пожала плечами Таня. «Мда, ну пойдем». Он забрал у жены тяжелый больничный пакет и быстро зашагал вверх по лестнице. Таня, быстро попрощавшись с подругой, пошла следом. Поднимались молча. «А я не один», – нарушил напряженную тишину, Витя. Оля помочь зашла. «Оля?» Таню передернула. Она хорошо знала, что это за Оля. Та самая малолетка, с которой угораздило спутаться ее мужа. Он говорил, что все кончено, что они даже не общаются. Выходит, врал. Почему-то все это не удивляло и даже не огорчало. Наоборот, теперь, когда обман раскрылся, даже вроде бы дышать стало легче. Но что же теперь будет? Они вошли в квартиру. Чужая сумка в прихожей. Чужие ботинки. Детей слышно не было. «Итак», – начал Витя холодно, – «почему ты сбежала из больницы?» «Или не знаю», – выписалась раньше времени. «Беспокоилась за вас», – растерянно пробормотала Таня, – «думала, как ты справишься, даже в магазин не сходить же». «Ну что?» – кивнул муж и продолжил с той же ледяной, убийственно-ледяной интонацией. «Свежая еда в доме есть. И, как видишь, квартира прибрана. Надеюсь, так будет и впредь, потому что чистота нужна детям». «К чему ты это говоришь?» Не поняла жена. «Я ухожу. Раз ты уже дома, то моя помощь больше не. Витя, но я же еще. Меня же досрочно выписали». «Справишься как-нибудь», — хмыкнул он. «Я тебя люблю», — прошептала Таня. Он обернулся через плечо и, чеканя каждое слово, ответил: «А я тебя нет». Таня, больше ни слова не говоря, прошла в ванную. Ей хотелось умыться. Она провозилась там немного дольше, чем требовалось, не хотелось смотреть на Олю. И не пришлось. Муж и его юная подружка ушли очень быстро. Таня открыла дверь в детскую и тихонько вошла. Дочери, Яна и Аля, в первое мгновение не пошевелились. «Не ожидали», – подумала Таня и протянула руки к детям. Ну вот мама и вернулась. Девочки бросились к ней. «Мама!» Прижав в себе малышей, вдыхая сладкий детский запах, Таня почувствовала себя по-настоящему счастливой. Сонечка еще спала, но, открыв глазки и увидев мать, радостно заулыбалась. Суп, сваренный мужем, Таня, без всяких сожалений, вылила в унитаз. Она не могла заставить себя накормить этим ни себя, ни детей. В холодильнике обнаружились упаковка яиц и кусок колбасы. Роскошь! Попросив соседку побыть с детьми полчаса, Таня отправилась за продуктами. Немного денег, которых как раз хватило бы на один поход в супермаркет, оставалось в кармане куртки еще с больничных времен. Вечером заглянула Зина. «Ты все знала, да?» Таня посмотрела подруге прямо в глаза. «Я как-то заехала, на днях». Зине эти воспоминания явно не доставляли никакого удовольствия, и увидела ее. «Ну вот что мне было делать, Тань? Сказать тебе, а если бы ты не поверила?» Промолчать, ну тоже. Я и решила, что просто нагрянем без предупреждения, и будь что будет. «Да ладно», — Таня махнула рукой. «Все ты правильно сделала». Может, и к лучшему. Утро следующего дня принесло потрясающую новость. Заначка опустела. Таня на всякий случай несколько раз заглянула в кошелек, где привыкла держать наличку. Пусто. Дети простудились, пришлось потратить на лекарства, пояснил Витя по телефону. Но у нас теперь совсем нет денег. От шока Таня едва могла говорить. Продукты кончатся, на что я новые куплю? Извини, ничем не могу помочь, сухо отозвался муж. Зарплата не скоро. Вечером, уложив детей, Таня села за компьютер и набрала в поисковике фриланс. Работа оказалась не из легких, но за нее платили. Каждый день Таня сдавала заказчику по одному рассказу. Самым большим спросом пользовались любовные истории и детективы. Писать их было несложно, но времени требовалось немало. Она почти совсем перестала спать. День уходил на домашние хлопоты и возню с детьми, а после 10 вечера начиналась вторая трудовая вахта, которая длилась до 4-5 часов утра. «Ты же упахиваешься».
твердила Зина, глядя на измотанную подругу. Зато, улыбалась Таня, у меня есть деньги на жизнь. Погоди, я еще и написание сценариев освою. Ведь это алименты на детей платят? А как же, засмеялась Таня, целых 7 000. Царь щедр. Можно ни в чем себе не отказывать. Урод, поморщилась Зина. Больше они об этом не говорили. Витя появлялся время от времени. Раз в неделю гулял с детьми по паре часов. Сумма, которую он выдавал на их содержание, вовсе не смущала его, не казалась нелепой. Тане не хотелось обсуждать с ним это. Слишком страшным разочарованием обернулась для нее любовь к этому человеку. И не хотелось лишний раз общаться с ним. По слухам, он уже жил с какой-то новой женщиной. Не с Олей, с другой. И непонятно было, как можно так быстро влюбиться, создавать семью, еще даже не оформив развода. Они развелись через 1,5 года. Витя снова женился и сообщил детям, что в скором времени он, с новой семьей, навсегда уезжает на юг. Ей стало спокойнее. Слишком часто дети, после встречи с ним, бывали расстроенными. Витя предпочитал отправлять их в детские игровые комнаты, а сам в это время уходил в кафе. Девочки рассказывали, что пообщаться с папой им, в общем, и не удавалось. И все же его отъезд они восприняли как предательство. «В целом ведь они правы», — сказала Таня подруге, — «предательство и есть». Так они хоть изредка виделись, а с другой стороны, дай бог с ним. Меньше будет их огорчать своим невниманием. «А ты?» — спрашивала Зина грустно. «Тебе самой не жаль?» Таня с минуту помедлила с ответом. «Наверное, нет», — призналась она. «Я тоже теперь окончательно в нем разочаровалась». Работа шла хорошо. С тех пор, как Аня стала совмещать писательский труд с подготовкой сценариев, заработки ее возросли, а на днях случилось кое-что и вовсе необычное. С утра ей позвонил посредник. «Танечка, сюрприз!» «Вова!» — сонным голосом откликнулась Таня. «Сейчас 6 утра, поэтому, ради бога, излагай быстро и конкретно». «Ладно». Вова был в фантастически хорошем настроении. «Угадай, кто купил твой последний сценарий?» «Ну?» Она уже начала терять терпение. BBC, Таня. И к твоему сведению, ты талантище, и они хотят заключить с тобой контракт. Что ты сказал? Таня резко села, чуть не разбудив при этом приютившуюся рядом Сонечку. Они купили мой сценарий? И хотят, чтобы я написала еще? Дошло, наконец. Расхохотался Вова. И да, дорогая моя, через неделю у тебя вылет, так что придумай. Куда девать малышню? Какой вылет, куда? Да в Лондон же. Для подписания контракта. Билет я уже забронировал, а пока отдыхай, приводи себя в порядок. Покажем британцам, что мы тут не лаптем щи хлебаем. Ты на что намекаешь? Таня пыталась говорить строго, но не очень получалось. Улыбка перебивала суровую интонацию. «Ну, — замялся Вова, — сходи в парикмахерскую. Платье купи новое. Не обижайся, Танечка, но ты ведь из-за работы немножко себя запустила». «Ладно, обормот». Засмеялась она, торжественно обещаю посвятить сегодняшний день приведению себя в приличный вид. Через 2 дня Таня шла вдоль берега Средиземного моря. До Лондона оставалось еще несколько дней, а шок от предстоящего события был так велик, что хотелось сделать разные приятные глупости. Например, отправиться в Италию на 3 дня. Детей забрала к себе верная Зина, и Таня целыми днями бродила по модным бутикам, пила фреши в многочисленных кафе и купалась в море. Внезапно она начала очень себе нравиться. Красивая, еще не старая женщина, которая победила. Что победила? Да все. Пережила предательство любимого мужа, осталась с 3 детьми на руках. Но ведь не сломалась же. Нашла себе подходящую работу, а теперь летит в Лондон, подписывать контракт с одним из ведущих международных каналов. А прямо сейчас она просто стройная шатенка в развивающемся пляжном платье. Она идет по берегу босиком, а в небе кружатся чайки. Красиво. Простите, мисс. Кто-то окликнул ее на английском. Она и не заметила, как ее догнал высокий незнакомец. Да? Я могу ошибаться, но мне кажется, я вас знаю.
Вы Татьяна Ленова? Она присмотрелась внимательнее. Лицо мужчины показалось ей знакомым. «Дура», – пробормотала она по-русски, себе под нос. «Его весь мир знает, одна ты тормозишь». «Простите?» «Нет-нет, ничего. Это действительно я», – Таня быстро перешла на английский. «Мне предложили роль в фильме по вашему сценарию». Скромно улыбнулся мужчина. «И знаете, прочитав, я сразу согласился». «Вы очень талантливы, Таня». «Невероятно талантливы». «Кофе?» – предложила она, растерявшись от этой неожиданной похвалы. «Подожди, кофе? Ты вот так сразу с разбегу потащила его пить кофе?» – возмущалась Зина. «Ох, Зин, я просто нечеловечески растерялась. Он же такая знаменитость, столько людей его любят, талантливый человек, и вдруг он меня хвалит. Понимаешь?» Зина многозначительно подмигнула. «Молодец. Знай наших». А потом, тараторила Таня, не обращая внимания на реплику подруги, мы поужинали вместе. И... деловито осведомилась Зина. И вечером у меня был самолет. Зато мы встретились в Лондоне. Он сказал, что жалеет, что мы не обменялись телефонами. Я весь день была занята, и... Тем же тоном допрашивала подруга. И только что прилетела домой. Зин, на время работы с каналом, я должна буду вместе с детьми перебраться в Лондон. На 3 года пока, а там, кто знает. Телефон в кармане завибрировал. «Таня, это Витя. Я в городе и хочу видеть детей. Как мило, что ты о них вспомнил», – процедила она. «Не язви», – попросил он мягко. «Вот как? Почему? Впрочем, ладно. В конце концов, это хорошо, что ты приехал. Мне нужно, чтобы ты подписал разрешение на вывоз детей за границу. Встретимся через полчаса в кафе у моего дома. Когда же вы едете?» Витя крутил на блюдце чашку с кофе, держа за ручку, поворачивал ее то вправо, то влево. Звук получался примерский. «Через 2 недели». Вот как получается», – задумчиво произнес он. «Да, так и получается», – нетерпеливо проговорила Таня, убирая в сумочку подписанные документы, «а пока ты вполне успеваешь пообщаться с детьми. И целых 3 года их потом не увижу». В голосе бывшей жены зазвучал металл. «Тебя это не беспокоило, когда ты уехал греться на южном солнышке?» Витя с тоской посмотрел на Таню, но ее было уже не остановить. «Сколько раз ты позвонил им?» 2 раза. 3? Сколько раз приехал их навестить? Плевать тебе на детей, Витя. Можешь сколько угодно ломать комедию, но, пожалуйста, только не передо мной. Не будь такой злой». Он попытался взять ее за руку. Таня успела ее отдернуть. «Ну хорошо. Я плохо с вами поступил. Но я тогда сам. Это был кризис, Таня, пойми. Мне хотелось что-то изменить, бежать. Ты это и сделал», – усмехнулась она. «Не спорю. А потом, тебе СМС, посмотри». На экране высветился текст на английском языке. «Считаю дни до твоего приезда. Не терпится снова тебя увидеть и познакомиться с твоими детьми. Я нашел здесь одно уютное кафе. Обязательно заглянем сюда вместе, хорошо?» А потом, с убитым видом продолжал Витя, «я все чаще стал думать о вас. И только недавно понял, как вы, оказывается, нужны мне. И если только ты позволишь мне, продавец оружия», – неожиданно сказала она, глядя в лицо бывшего мужа. Он постарел, когда-то четкий овал лица оплывал, а борода была почти полностью седой. «Что?» «Не было никакого кризиса, Витя», – объяснила она, – «просто тебе наскучил быт, обязанности. Это бывает со всеми. Только не все при этом бросают свою семью на произвол судьбы. А ты вот бросил. Я же уже, конечно». Она встала и набросила пальто, собираясь уходить. Извинился. Но только потому, что выяснилось, что и в новой семье есть и рутина, и обязанности, и быт. Зато бывшая жена неплохо теперь поднялась, правда? «Это не прокатит, Витя, прости». Он грустно улыбнулся. «Раньше ты была мягче. Наивнее», – поправила Таня, и поплатилась за это. «Но знаешь, вся моя теперешняя уверенность, спокойствие – это ведь оружие от наивности, которое ты мне продал в обмен на свою свободу. Завтра можешь увидеться с детьми.
Она шла по улице, улыбаясь. Сегодня они с детьми напекут булочек, а перед сном она обязательно почитает им вслух. А через 2 недели они вместе окунутся в Лондон. В его запахе, звуке, традиции. Начнется новая, еще незнакомая глава жизни. Но она, как и все последующие, точно будет счастливой.